уважение с Луганской области с апреля месяца поверил в русскую весну так сказать и был на стороне луганского ополчения потом когда понял что это все неправильно был у металлисте роскошное было. это поселки возле Луганска когда понял, что все это неправильно, я сел инкогнито, приехал в Киев. Служили вы в армии? Если служили, то кем по специальности? Служил еще при Союзе. Военная специальность была снайпер стрелок. Кто вас пригласил участвовать в боевых действиях на стороне Луганской народной республики? Фактически были в СБУ, в Луганске люди стояли, типа поначалу никто не собирался, не воевать, ничего, просто добивались определенных целей, а потом оно переросло все в боевые, так сказать, ну, начали воевать, люди начали верить, что мы должны типа быть с Россией, поверили. А в результате оказалось, что это никому не нужно. Работали вы по бывшей своей военной профессии. Mm -hmm. Mm -hmm. Да. Что вы делали? Где принимали? В районе каких сел принимали участие в боевых действиях? Что вы делали? Mm -hmm. В районе металлиста роскошного. Конкретно то, что делал? Mm -hmm. Стрелял. Из каких видов вооружения вы стреляли? С СВД. Получали да. вы оплату за участие? Да, получал. Деньги. Какие суммы вы получали? По-разному, и тысяча, и пять тысяч. Русскими было, что давали по тысяче. Я просто верил, так сказать, русскими. группу вы входили? Я работал конкретно на Бакая. Кто такой Бакай и чем он занимался? Бакай тоже житель Луганской области. Он с самого начала за этот русский мир российский флаг еще первый раз на мэрии устанавливал. И конкретно я был на него с ним у меня был договор, что типа, типа, что Луганск должен быть русским и так далее и тому подобное. Когда оно переросло уже фактически, фактически это уже война и грабеж там начался, тогда начало приходить понимание, что это все неправильно. Что входило в ваши задачи? Как вы использовали снайперскую винтовку СВД? Моя задача была, блин, остановить, чтобы не наступали. В связи с чем вы при приняли решение уехать из Луганской области? В связи с тем, что все это просто противно. И больше ничего этого не хочется. Вот и все, в связи с этим. И потому что это все неправильно.